Вот что мы сегодня наделали. Петли раньше вот так болтались. Сейчас он все заварено, заделано. Идет полное восстановление таврии. Вот восстановил нижнюю филенку двери. Получается, это вот отсюда, подсюда было выгнившее. Вот выварил кусочек, сюда уварил гнилье, вырезал. Единственное, что с той стороны при сварке чуть-чуть потянула дверь. Ну, в принципе, не критично. Я просто взял, покажу. Просто взял вот, получается, низ и перешпатлевал. Ну, в принципе, так. Работа идет, как говорится, полным ходом. Вот наши петли готовые уже. Я думаю, в любом случае хуже, чем эта машина была, не будет. Тут была дырка. Вот. Теперь тут дырки нет. Тут получается, сейчас чтобы вот так. Вот. Было, получается, гнилье. Гнилье я удалил. Не вижу никакой целесообразности менять целый порог. Выгнул вот такую ремставку. Под низом тоже там приварил. Ну, короче, пойдет. Работа кипит полным ходом. Уже машина замывается наждачкой. Как она вся пообклеена, позаклеена. Относительно ровно. Где-то, конечно, есть косяки, но я даже не буду над этим заморачиваться. Все, подготовка закончена. Полностью подготовили. Осталось только машину облить краской. Покрасить. Пока еще нет у меня краски. Сейчас докуплю краску. И все, я полностью ее обливаю и крашу. Есть какие-то неровности, косячки. Ну, как бы машина не того класса. Я не вижу смысла с ней сильно заморачиваться. Пускай будет так. Сделали пороги под гравитекс. Вот. Перегрунтовал сверху по мокрому. Ну, естественно, это все перекроется сверху краской. Вот. Также внутряночку прошел. Низы дверей. Гравитекс брал серого цвета. Грунтовка тоже серого цвета. Так же самое этот низ дверей. Тоже под гравик. Ну, низ дверей, низ порогов. Вот. Максимально, чтобы скрыть все неровности, но в принципе нет. Остались у нас исключительно уже подготовительные работы. Сегодня вот приобрел красочку Mudbee Hell акриловая краска. Вот, у меня их в принципе два комплекта, а там на полке второй комплект. Ну, как бы, да, я планирую покрасить двумя комплектами. Машина в принципе уже подготовлена. Вот, как бы так бы. Сегодня я сделаю внутряночку, дверные проемы, они высохнут. А завтра уже непосредственно я покрашу всю машину. Ну, естественно, результат сниму на видео.
Не знаю. Вот и все. Закончена покраска. Без косяков, естественно, не обошлось. Есть у нас потеки на капоте, в которых виноват исключительно я. Потому как просто пережала шлангу на пистолете. И пистолет просто плюнул. И вот еще потек новый образовался на зеркале. А так все. Порол только заднюю арку. Но ничего, я уже подзаклеился. Я ее просто потом приеду, перетру, да перекрашу. И ничего видно не будет.